Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Nityanamine Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Nityanamine Namaste Saraswati Devi Jayavani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Kashtata Shatarine Namaste Saraswati Devi Jayavani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Rastata Veshatarine Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Gita Shiva Sadhu Gaura Bhakta Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shiva Sati Gaur Bhakta Vrinda Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Advaita Radha Shiva Sati Gaur Bhakta Vrinda Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shiva Sade Gaur Bhakta Vrinda Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shiva Bhakta Radha Shiva Sade Gaur Bhakta Vrinda Krishna
Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Это имена поют.
Дорогие жители города, гости, поздравляем вас всех с праздником, всех со светлым праздником Пасхи. Аллилуйя! Просто то, чем мы занимаемся, это очень просто на самом деле. Мы просто прославляем Господа. Ходим по улице, поем, мы ничего не требуем от вас, у нас нет никаких коммерческих целей. Единственная цель, которая есть у нас, это просто поделиться своим счастьем. Поделиться счастьем тем, которое открывает нам Святое Имя, которое открывает нам Господь в наших сердцах. Каждый может попробовать это счастье, этот нектарный вкус воспевания Святого Имени. Вы можете присоединяться к нам, петь Харе Кришна Махамантру. Это великая песня освобождения от всех тревог, потому что в этой песне всего лишь три слова. И эти три слова — это имена духовной личности Бога, означающие всепривлекающие, дарующие наслаждение и энергию счастья. Понимаете? И когда мы воспеваем Харе Кришна, мы наполняемся всеми этими энергиями, мы соприкасаемся с Господом. Вы можете петь те имена Бога и прославлять Его в такой форме, в которой это приемлет, например, ваша традиция. Вот, например, наша традиция подразумевает, что мы просто собираемся вместе и поем и славим Бога, раздаем всем разные сладости, просто танцуем, поем. Это самая чистая и самая естественная форма выражения собственного счастья. Это петь и танцевать, да? А зачем люди ходят на танцы для того, чтобы расслабиться, и вместе тоже может случаться, да? Так же мы. Просто присоединяйтесь к нам, просто. И почувствуйте этот нектар. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.